journal as usual, and then, without saying a word to anyone about the accident, went home. The next morning, after a night of worrying symptoms, Bugorski was brought before doctors and dosimetrists. The left side of his head was swollen. Translating from the official case history, Anatoly's doctors immediately calculated the dose he had received. Quote, an intense beam of high-energy protons with a transverse size of 2x3 millimeters passed along. Страшилки такие, эй, как детский сад прям. А тело-то у тебя одно только, понимаешь, какая ситуация? Ну ладно, это не назидание, я не об этом говорю. Это просто как бы... И даже не запуск... Да, просто как это объяснишь? Да, ладно, поехали. У меня там... Прикинь, шел на работу, этот же день умер, да? Смелый. Смелость же нужна. Саможертвование, именно чего-нибудь, да. Это же по-мужски, правильно, самозжертв, да? Ну, надо про себя так думать, да. Нет, я самопожертвованием не занимаюсь, если ты про меня говоришь. Да. Я исследую терапию, да. Закал, не знаю, я пока не настолько уверен в себе и не настолько хорошо играю, и не настолько у меня принят людьми, так скажем, абсолютно на пределе. The radiation dose at the entrance is 200,000 rentgens. At the exit it is more. The radiation dose at the entrance. Я думаю, что такого на работу когда-нибудь возьмем. Ну да. Ну, типа того, да. Ну, это не к тому, что. Ну, возьмут, наверное, да, но только. Пусть это понимает. Ну. Типа того. Показать надо тебя. Ну, не суть. Ну, наоборот, значит, играет там. Ну, да. Я не знаю, вот столько упрямый уже, наверное, да? Посмотрим. Да. Я не думаю, что надо делать ку. Я думаю, что надо уметь что-то делать. Потому что надо делать, если, ну, на серый, да. Is 200,000 rentgens. At the exit it is more due to scattering on the material. 300,000 rentgens. In theory, the dose of ionizing radiation that is 100% lethal is just 1,000 rentgens, 300 times less than what had been apparently absorbed by Anatoly's brain. The magnitude of these numbers begs the question, why didn't he die that day? When you hear a value like 70 billion electron volts, it's a way of quantifying the kinetic energy of particles, the energy of motion. And if particles with kinetic energy suddenly start encountering a medium other than vacuum, they will interact and lose some of that energy. In a biological material like your body, this deposited energy is going into ionizing your atoms, breaking up molecules, creating heat, and otherwise smashing nanoscale structures. Enough of this damage will eventually end any living thing through the creation of cancer or the initiation of widespread organ failure. And so, particles entering a medium bump into matter and lose energy. As kinetic energy is the energy of motion, these many interactions will, as the particle proceeds, slow the particle down and eventually stop it. And where a certain particle will stop is not a mystery to nuclear physicists. It's something that can be calculated. For example, alpha particles pushing through the air at a defined energy will stop after only a few centimeters. This is due to the stopping power of air. Stopping power is a measure of the ability of a material to slow down energetic particles that travel in its interior. Understanding stopping power is very important in nuclear physics, but this knowledge can be practical too. It has recently given us a new way to fight the cancers that ionization can sometimes cause. When a high-energy massive particle like a proton moves through matter, it will lose energy as we said, but more specifically, its energy will diminish in inverse proportion to its velocity squared. Therefore, a proton will deposit the majority of its energy in a material right before it stops. This is what nuclear physicists call the Bragg peak. And if scientists know how much an energy a particle will lose and where it will be lost,
then in theory a particle beam could be directed to enter a material and disrupt or destroy only a certain volume of that material. Well, this is exactly what so-called particle therapy does. Heavy particles from a small accelerator are pointed at a person's body and lose almost all of their energy at a calculated distance inside and no further. Particle therapy at its best can even pass through a person's skull to damage and destroy brain tumors non-invasively. Anatoly Bergosky's brain effectively received the most overpowered particle therapy session in human history. And so again, why didn't he die? The answer is the Bragg peak of the beam that he crossed and the stopping power of human flesh. For example, look at how far a beam of protons will travel through water, a similar density to human flesh, at an energy 300 times less than what Anatoly experienced. It's only around 25 centimeters or a foot. Your head is likely not even 25 centimeters in depth. Therefore, the protons in this graph would not dump all of their energy in your head. They'd pass right through it. And even more powerful beams protons would then be able to travel even further before stopping. Anatoly's brain matter literally did not have the stopping power to bring the beam's high-energy protons to a stop and to create a Bragg peak inside of his skull. This is why Bergosky did not even come close to receiving the full dose that the U-70 synchrotron could theoretically deposit, and that is why the actual radiation dose was so small, nowhere near hundreds of thousands of Rentgens. That he crossed the beam in the way that he did, of course, was pure luck, as was the path the beam took through his face, missing critical brain areas and blood vessels. Still, the fraction of energy he did absorb was enough to change Bergosky's mind and body forever. Ох ты, Матвей! Здорово! А ты тоже в магазин за настроением пришел? Че к фирменным? Скидки даю. Вы же Виктор. Допустим. Долго вас ждать, мыши? Почему опаздываю первый день? Куда я опаздываю? Бегом, вас все ждут уже! О, подарочный тоже купил, да? Ага, переодевайтесь. Я понял. Новогодний розыгрыш? Где у вас тут камера? Эй, ты че? Что вы орете, а? Камера на посту охранника час назад. Быстрее. Новый год. Главное следить за алкоголем, чтобы никто не вынес. Да я тут любого вынесу, что там фа-фа! Кто посмеет вынести, Витя, пуля, ты знаешь. Слушай, ты мне вот что скажешь, а ты мне когда быть готовым? Ну, типа, сюрприз, там, вот это вот, на камеру, чтобы удивление натурально изобразить. Слушайте, Виктор, вы чуть-чуть хряпнули перед сменой, да? Нет, да. Да. Вам не попадайтесь директору на глаза. Пост там. Удачи. Не знает он меня. Ну, сейчас посмотрим, кто кого. Страйк, Любовь Павловна! Я не буду за это платить. Я буду на вас жаловаться. Да вы и так ни за что не платите. Но сыграно хорошо, признаюсь. Охрана срочно на кассу. Принял. А, Аня! Виктор? Ха! Прокололась. А вот Матвейк твой поталантливее изображал, что он меня не знает. Вот он! Мало того, что напугал. Ты еще куртку мне испортил. Еще стоял и ржал, как конь. Что здесь происходит? Маша! Ну, наконец-то. Мария Владимировна, вообще-то, что за фамилия раз в рабочем месте? Женщина, извините за ситуацию. Ну, Любовь Павловна, ну чего вы? Я же вас раскусил на розыгрыш, ну смешно. Ну, я люблю тебя. Ну, что себе позволяете? А, ты... Ничего себе! Что творишь? Это же директор, я тебе что говорит? Да, все, Матвей, хорош! Все! Я за вискарем своим... Любимая, мы домой. Устроили здесь шапито. А, бутылочка. Вика, а я вас сразу заприметила. О, Таня. Как только увидела резюме. Таня, отдел по кадрам. Таня, ты туда же, что ли? Ну зачем? А на фото вы такой. Такой? Брутальный. А я сейчас, кстати, свободна. Чего?
как сладко спать. Да. Срочно в магазин, пока полки все не рухнули. Так, Витя, спокойно. Какие полки? Сходили уже. А сколько еще? Надо же проводить. Фокалы где? Давайте, давайте. Вот. Матвей. When the doctors and scientists in Provino first heard Burgoski's story, they didn't believe him. But the symptoms and the severity of the situation, an unprecedented accident involving the largest accelerator in the country, soon convinced them. The physicist was whisked away to Moscow, to the 6th hospital inside the Ministry of Media and Machine Building, which actually specialized in radiation injuries. After the meltdown of Chernobyl Reactor No. 4 in 1986, the world discovered via intense media coverage that such a hospital even existed. And according to an article published by the Ecological Truth Organization in 1998, it had no shortage of patients. The hospital in Moscow treated the victims of accidents at nuclear reactors, both research and military, nuclear material production plants, and on nuclear submarines. But no one had seen a patient like Anatoly Burgoski before. His face had swollen up beyond recognition. Over the next few days, the actual path the proton beam took was revealed by peeling skin and lost hair. Given this face value, few staff in the ICU thought Burgoski would live, including Angelina Guskova, a pioneer of radiation medicine in the USSR and the same woman who headed up the treatment of every victim of the Chernobyl disaster. But with her overseeing his treatment, Burgoski did indeed recover. However, what those treatments were, how long each took, how Burgoski recovered specifically is unknown. Everything, every document and report, every statement and testimony related to his treatment was immediately classified. A year and a half later, Burgoski returned to Provino to work on the exact same beam and instruments that caused the world's first human-slash-particle accelerator accident. While scientists were publishing papers and dissertations surrounding the Burgoski phenomenon behind closed doors, Burgoski was working and required to return to the radiation hospital in Moscow twice a year to continue his treatment and to commune with other nuclear accident victims. Like former inmates, Burgoski told Wired magazine in 1997, we were always aware of one another. Quote, there aren't that many of us, and we know one another's life stories. Generally, these are sad tales. Though Anatoly had survived an incredibly dangerous situation, his personal Chernobyl had only just begun. After a proton beam blasted through his brain, hearing in his left ear completely disappeared. He started having epileptic seizures. Any mental effort was accompanied by extreme fatigue. The nerves on the left side of his face were destroyed, freezing his expression in place there for the last 43 years. And when he concentrates, only half of his forehead wrinkles. The decades following Burgoski's accident were not easy. Though the physicist was able to defend his PhD in 1980, which he prepared before the accident, obtaining the medicine and treatment he needed was a bureaucratic nightmare. In the Soviet Union, so-called radiation patients were only legally recognized after the Chernobyl disaster in 1986. This meant, again according to the Ecological Truth Organization in 1998, quote, the entire material side of the cost of treatment and other compensation for damage to the health of victims is somehow legally related to Chernobyl, end quote. Burgoski therefore had the right to compensation and benefits established by the law of the Russian Federation for, quote, the social protection of citizens exposed to radiation as a result of the Chernobyl disaster. But of course, Burgoski's health had nothing to do with the actual Chernobyl disaster. This confusion made him ineligible for the state insurance he was entitled to and badly needed. Officials apparently found it too difficult to understand or process this mini Chernobyl Burgoski had been through. For a long time, they flat out refused to establish a new kind of disability group for him. And no group meant even more difficulty getting health benefits. Thankfully, Anatoly wasn't completely alone in this battle against the red tape of the once red state. The Protovinsky Institute of High Energy Physics and its colleagues at work did what they could, as did related labs and physicists working at CERN, the current site of the Large Hadron Collider.
The well-known American entrepreneur and philanthropist George Soros even bypassed bureaucracy to establish a small grant for Bogorski. By 1997, however, confusion around what benefits Bogorski was actually entitled to from the state caught up with him. After a proton beam blasted through his Bogorski therefore had the right to compensation and benefit for the last 43 years. And when he concentrates, only half of his forehead wrinkles. The decades following Bogorski's accident were not easy. Though the physicist was able to defend his PhD in 1980, which he prepared before the accident, obtaining the medicine and treatment he needed was a bureaucratic nightmare. In the Soviet Union, so-called radiation patients were only did what they could, as did relate was part of a select few with similar injuries. It's simply said that Bogorski had experienced an accident. Eligibility revoked. He did not speak publicly about his accident for over a decade, but talking with Wired magazine in 1997, the year his health was put into his own hands, Anatoly Bogorski said that he would like to make himself available for study by Western scientists and presumably have his health looked after by them, but he admitted that he didn't have the money to leave the science town of Provino or leave the particle accelerator underneath that passed through his brain like it was barely there. I'm being tested, he said. The human capacity for survival is being tested. Until next time. Thank you so much to the very nerdy staff at the facility for their direct and substantial support in the creation of this here video. Today especially, I want to recognize Research Assistant Comatose and Visiting Scholar Simon Gould. If you want to join the facility, if you want to drink... Comatose. Welcome to another episode of Piano TV. So today I am very excited to share with you a music reading trick that was taught to me long ago that blew my mind. And I don't often throw around terms like best in the world or things like that, but you know, I save very emphatic expressions like that for moments like this when I really do feel like there's a mind-blowing technique or trick out there. So if you're into music theory, I think you'll appreciate this. If you're just like a casual musician and every time you learn a song you're googling the key signature, then you will also appreciate this. And I just want to give a shout out to my old music teacher Doug, because he's the one who showed this to me. Like, I take no credit for this idea. I just use it, and I've taught it to a lot of my students, and I'm teaching it now to you. So let's get started. Okay, so last year we did a video on the order of sharps. And if you don't remember, that's okay. We're going to do like a little recap here, just because it's going to help us make sense of this trick and how to read key signatures. But honestly, like, it's just a short explanation. It's not crazy, because the actual application of this is super, super fast. It is a shortcut, I promise. I just want you to understand the building blocks that go into this shortcut. So basically, whenever you see sharps or flats at the beginning of your piece, you call that the key signature. And the key signature, the sharps or flats, always follow the exact same order. Like, you're never going to have a piece with just a G sharp. It's got to have, like, the F and C sharp before it. So here's the order of sharps right here. It's, like, fecundae, but it's not a catchy thing. So what we do sometimes is we turn that into a mnemonic device. So if you're one of those people that you find mnemonic devices help you, then here's a good one. Father Charles goes down and ends battle. Pretty straightforward, just to remember this order of sharps. Another way that you can remember the order of sharps is just remember that starting from the first sharp, F, well, I guess F sharp is technically right here, all of the other sharps, the order of them, go in fifths. So F to C is fifth, C to G is the fifth, G to D, and you know, so on. You get the point. So anyway, let's get to it and figure out this trick. Okay, so the easiest way to show you this is just by example. So I pulled a random key signature with three sharps here. So what I have is our order of sharps, super handy, we're going to need this. So this key signature has three sharps, so I'm going to circle them. F, C, and G are the sharps that we have to contend with here. So what I'm going to do, this is where it gets kind of awesome, skip D, jump ahead to A, and that
letter is what key the song is in. This is A major. A major has three sharps. So you include the three sharps that you see in the key signature, you skip the next one, and then you land on what it actually is. So let's do a couple other examples. In this example, we have five sharps. We have F, C, G, D, and A. And just to use the same process, we cross out the next one right beside it, cross out E, we hop ahead, and this is actually the key in B. Isn't it amazing? Like, really blows my mind that it works this easily. But it does. I want to show you one of the weirder ones, too, just because most of us know what the key signature with no sharps is. But how do we figure it out on this list? There's no sharps. So there's nothing to circle. But all we have to do, we cross out the first one, just like we would do otherwise, and then this is our key, because the key of C has no sharps. Isn't that awesome? We can use the exact same trick for the key signatures with flats as well. All we have to do is reverse everything and do it backwards. So to figure out the order of flats, super, super easy. All we do is take the order of sharps and flip it around. We have B, G, K, which I actually kind of just have memorized. I don't know, I think it sounds kind of catchy. Beat gukuf, maybe that's just me. Okay, so let's do another example to figure out how it works with flats. So we have this piece with three flats. So to figure out this key signature, I would select three flats. Oh, I'm gonna switch to red because it's more, I don't know, obnoxious. So here are three flats, B, E, A. And then instead of going forward like we did with sharps, we're gonna go backward a note. So we're gonna cut out this note that we just circled. Then we're gonna land on E. And this is the key signature of E flat major. So that's it, it's the same thing, it's just backwards. Let's do another example here. Okay, we've got a ton of flats in this situation, B, E, A, D, and G flat. So same thing, we're gonna delete this G flat and that's gonna land us on D. So this means that D flat major scale or key has five flats. So with key signatures that use flats, every one of the keys starts with a flat. So in the sharp key signatures, we say it's the key of G, it's the key of D, it's the key of A. But when we use flats in our key signature, we say it's the key of D flat, it's the key of G flat, it's the key of C flat. Kind of a rare one, but you get the idea. And here's a 30-second recap just to make sure you're following along, you're understanding what's going on here. So here's what we're gonna do. We are gonna find out what the sharps and flats are in two different keys, okay? So first we're gonna figure out what sharps are in the key of D. I have our sharps all here ready to go. So to figure this out, I gotta find the D, because this is what we're looking for, right? This is the key. Now, remember, we have to, when we're doing sharps, we have to cross out the one right beside it, and then the two behind it are the key signature. So the key of D has an F sharp and a C sharp. I could do that just like to further clarification. If we were doing the key of B, we'd cross out E, and then all five of these other notes would be the sharps of the key signature. So we're doing the reverse order. У меня такая гипотеза есть. Key of A flat. Понимаешь меня? Вот рыпаться не будешь, можешь делать все, что вот любая, да, ты поймешь, понял меня теперь. Я бы не сказал смирение, я бы сказал просто смирно надо делать то, что тебе надо, знать себя как бы, да. Вещь очень большая, то есть устойчивость и латентность, понимаешь? То есть смирение это латентность, это аморфность, это как женское, как ты, что хочешь, то и делаешь. Они плачут там, не знаю, молятся, не молятся, что они там делают, женщины. Просто, ну, это не обязательно, это извращение уже. Молиться это извращение, это не знал про это. Просто, да. Ну не надо. Я ничего. Я просто все равно не то, что как вот тебе скажешь, что. Это плохо. Это зло, как бы, да. То есть надо ближе быть к жизни. То есть ты уже что-то сильно очень накосячил. Что-то у тебя очень сильно, ты не по законам жизни живешь, и поэтому тебе уже там, я понимаю. Типа, ну, как бы. Да. Надо смирно работать. Соответственно, ну наверное, да. В свою сторону нарабатывать. Что не. Ну вот наоборот. Да. А у женщин смиренно получается. Ну это я по-своему просто говорю. Ты можешь не соглашаться, но скорее всего жизнь именно так устроена. Это уже ваши проблемы, меня это не волнует. И я тебе говорю, что скорее всего к своему ужасу ты подтвердишь просто то, что насколько я прав. Даже больше, чем я ожидаю, наверное. Ну, понимаю тебя просто. Много, ну поняла, тебе да. Да.
Да. Ну хорошо, меня женщины как любого кобеля. Причем здесь кобеля? Как мужчину, как мужскую. Да пошел к черту, блин, да. Ну нормально, короче. Я тебе говорю про женщин, которые. Ну ненормально просто, да. Ну вот это я имел в виду. А, тебя они как бесполые объекты интересуют. То есть как бы немножко мужчина, немножко. Ты про себя и говорил это. Ты думаешь, что это нормально, да? Нет, ну с этим приходится считаться. Но я тебе говорю про то, что женщина, она все-таки отличается по полу, наверное, да? Это не важно, все равно женщина для мужчины, женщина это не. Ну как бы это женщина, это противоположного пола объект. И это нормально, понимаешь? Да. Да, понимаю. Наверное, я знаю. Я про родню не говорю. Я говорю про. Он по себе говорит постоянно. Про семейные отношения. Это, кстати, тоже интересно. Ты про психологу говорил, да. Ну не так, что ли? Ну да, да. Ну значит они мужики тогда. То есть если ты их рассматриваешь как бы как нечто среднее, значит просто они мужики для тебя. То есть так вот получается, да. Потому что ты как понял, да. Ну, одинокий, я другой. Ну, она себе так думает, потому что, да, наоборот, да, вот это если. Ну ладно. Ну, она себе так думала просто. Извините, что я это говорю. Да, ну, это понятно. Ну, пошли вы себе, чёрт. Ну, да, да. Да, да, да. Да, еще раз я тогда повторю просто, чтобы доцеплялся до слова. Я как бы мужчина, отвали просто. Я особь мужского пола, понятно? Человек мужчина, понимаешь? Человек мужского пола, непонятно? И меня женщина, для меня женщина, она может быть, что значит это? Для меня женщина это человек противоположного пола, понимаешь? То есть, ну нет, она про себя говорит. То есть я на женщин, то есть либо они для меня подпоцаки, там коллеги временные, мне это не касается, либо они для меня мужики, либо они для меня невесты, понимаешь? То есть одно из двух, то есть я не понимаю, то есть для меня не существует женщины автономно взятой. И не должно, то есть если, да, да, и быть, ну это, да, понимаю, да, да. То есть женщина это, ну не важно, ну это меня не касается. Ну вот это он имел в виду, наоборот, да. Ну да, да, да. Ну это он имел в виду. Наоборот. Я не могу рассматривать женщин как что-то бесполое, понимаешь? Как чуть что-то непонятного может быть. Это настолько просто. Я просто сразу же отталкиваюсь от того, что женщина, она счастливая, семейная какая-то, да, то есть это. И если она одинокая, тогда значит, ну, наверное, так, да, понимаю. Она, значит, мужское существование у нее, значит, да. И она продолжает быть мужским, потому что она не женственная. Потому что она, не знаю, самостоятельная. Не знаю, не доверяет, потому что. Потому что она не жизнью занимается, а выживанием, например, да. Да, типа того, наверное. Меня это не касается. Мне это не интересно. То есть одинокая женщина в нормальном виде, она всегда. Она не живет одиноко. Она все время скатывается в семью. Понимаешь? Ее кто-то берет, да, то есть, и это нормально, это здоровье, то есть, и это хорошо, они сами об этом хотят, мечтают, то есть, в принципе, даже если они рыпаются что-то там, работают, бизнесы даже, у них, да, понимает он это. Ну, значит, во вред, то есть, они сознательно тянут свою мужскую, как тебе сказать, во вред себе и во вред всему вообще, в принципе, да, понимает. Ну, получается, что ты на меня смотришь? Ну, у тебя, значит, по-другому, значит, ты женщина, да, понимаешь, да, да. Вот она про это говорит, да, ну что типа, ну, нет, это очень просто, ты женщина, ты не можешь, ну как бы, ну она вот этого, не может быть с мужчиной, а, ну вот это она имеет в виду, да, а, ну да, ну наоборот, да, наоборот, она от себя так говорит, потому что, ну вот это она имеет в виду. А, у тебя такие мужики-членососы, на которые тебе надо бизнес содержать их, чтобы, тебе надо работать вместо них, короче, да? Хорошо, это даже поправимо, а если ты. Ну а если ты здоровый, и они тебе правильно отверстие, как скажем, да. Ну там, не знаю, что у них там в семье может быть. Отец там или кто у них.
если у тебя нужно... Это долгий разговор, тут негде ошибиться даже, понимаешь? Она не мужчина, и все, и точка. Женщина, она не может быть мужчиной, потому что... Да. А для того, чтобы быть с мужчиной, надо вообще никакущей быть. Надо, чтобы мужчина был с тобой, понимаешь? Чтобы ты была как мебель. Чтобы была женственной, да. Да, и не злой. Все одно и то же, наверное. Наверное, меня это не касается. Хватит, я... Ты... Он про себя так говорит. Мне насрать на вас, на всех. Мне вот, вот оно по-настоящему так, я тебе просто объясняю, что я смотрю на... То есть вот я тебе сейчас говорю, и тебе может показаться странным, что я не разговариваю, что я не говорю о женщинах. Как о самостоятельных... Ну, женщины не воспринимаются мной как автономные какие-то люди. То есть как вот, ну да, да, то есть мужик вот он самостоятельный, да? Типа, да, ну вот это он это и говорит, да, да. А, ну это что ли, да-да-да, ну да-да-да. Это другая сторона. Ну хорошо, я тебя понял, я тоже это сам. Ну, так берешь мебель, ее кормить тоже надо, и так далее, наверное, как-то так, да. Но это сути разговора не касается. Я про женщин сейчас тебе. Ну, про тебя просто же наоборот говорю. Вот это и был он самый, да, наоборот, да, да. Ну, да. Наверное, нет. Самостоятельно, значит, все, да. Наоборот. Ну наоборот, значит, да. Мне это не интересно. Мне на это насрать. Я этих женщин самостоятельных. Я живу в Святой Руси здесь. Вместо мужиков женщины здесь работают, понимаешь? Всегда так было, да, то есть, да. Испокон всего, так говорится. Меня не касается. Я тебе еще раз объясняю. Да. Да, мужики. Еще раз я тебе объясняю. Что как бы. Ну да, я просто исходя из. Ну, просто как бы, наоборот. Вот это мне было. Что женщина, она, если она самостоятельная, то она должна, то она как бы, ну, она вынуждена быть самостоятельной, ей надо, то есть, как, ну, ее воспитали так, ну, не вынуждена, вот так вот получилось. То есть она, то есть, ну, она себя так, я про вас не говорю, мне на вас наплевать тоже. Я, ну, как бы частный случай, наверное, меня не касается. Я просто тебе говорю, что, да. Еще раз повторю для имбецилов, что как сколько можно это говорить одно и то же. Женщина, что она не мужчина, что единственное, что она не настоящая у них сможет быть, это да, денег в руках не. Это жена, да, да, он вся так и говорит, да, вот это она и говорит. Я на здесь причем, да, она понимает. Вот он тебе так говорит, да. Ну, Тандару так говорит. Нет, мне на вас вообще насрать! Мне важно, как мир устроен! Да пошли нахер, да! Идиоты, блин! Чё тут непонятного того? Еще раз я тебе говорю. Я на женщин не смотрю, как на объекты самостоятельные. Потому, да, то есть как бы автономные, одинокие. Понимаешь, да? То есть как бы... То есть можно рассматривать. Тогда они должны жить как монахини, понимаешь? И вопрос, а для чего? Или она что, она безобразная, что ли? А безобразна может быть только внутренняя, если женщина, она... Ну или там... Ну там что-нибудь, не знаю, да, в случае, да, уродство какое-то, что-то там такое, да. Я имею в виду, что женщина, ну то есть, для чего она безобразна-то, да, понимаю. Ну она себе так думала тоже, да. Мне вообще на вас насрать, да, я тебе еще раз говорю, что да, нормальность это все равно, вот. Либо ты живешь как монахиня, то есть половых отношений вообще не имеешь, в тебя никто ничего там, ну и так далее. То есть любви у тебя нету вообще никакой в жизни. Ты даже живешь прислуживая, тоже примерно как бы в области, ну то есть в семье. То есть, да, у тебя старший по дому, там, по званию, не знаю, там, старший отец, старший сын, там, или старший брат, кто у тебя там. Да, ты живешь в доме, как бы, как служанка, да, типа того. И это нормально, это женственно, понимаешь? Да, и там, и делаешь там какое-то добро, насколько можешь, да. Но я в это не верю, потому что женщина не может быть, как сказать, да, да, да. То есть у женщины тоже, наверное, да. Наверное, меня это не касается, мне это не интересно. Мне на это вообще насрать. Женщина – это семья, это точка. Зачем мне такое извращение, когда они не семейные, никто их не любит, я не могу... То есть я в это не верю просто. Надо быть душой, значит, красивой, привлекательной, да. То есть мягкой, теплой, да, то есть чтобы мужик тебя, как бы, это самое... Ну вот что тебе объяснить, что ли? Любой мужик, ты такая, опа. И такой, что прикажете? И любым, да, понимает, короче, все, да. Да, понимает она, да. Прислуживает, да, прислуживает, типа того, да.
Да, да, да. И, да, и найдешься, да, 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 возьмет тебя вообще просто, да. И вообще беречь будет. Ну, поняла. А, это что ли? Ну, нет, он про себя так думает, да. Ну, не знаю, уже видел мат, как, конечно. Ну, наоборот, да, да. Ну, наоборот, да. В том-то и дело, что надо, да, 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 надо беременеть просто, понимаешь? Это все не для того, чтобы бытовую тягу, да, понимаю. Про любовь мы с тобой говорим, а не то, что там служить кому-то. Про любовь, от нее беременеет женщина, понимаешь, и рожают детей. Ну, наоборот, их надо. Ну, вот это он говорил, да. Что, где кому-то, меня это не касается, все это мне вообще просто... В семье вот там маленькие всякие дети, которые там рожали, там все, вылизывать их там, уход за больными людьми. За имбецилами, милосердие, как бы, да, все, все, да, мне это не касается, да, за семейным, да, типа, да, да, всех улизывают, наверное, как так, смотрите сами, короче, ну вы же женщина-то, вам понятнее, как вам жить, чем мне, да, ну да, ну значит не понять, что тут можно не понять, ну значит сердце у тебя каменное, вот и все, ну, если не женственные люди, все, значит, мне это не касается. Тут ничего объяснять, в принципе, не надо. Я тебе про себя говорю. Почему я, как бы, типа, оправдываюсь, что ли, или как, да? Получается, что это неполноценность. Я так, ну, неполноценное высказывание. То есть я тебе говорю про то, что женщины, как бы, привлекательности все время, то есть про семью, как самостоятельных объектов. И, да, то есть, она понимает. Да, да, да. Да. Я тебе больше скажу. У тебя нету времени на мужское. Понимаешь, у тебя жизнь женская полностью на 100%. Поэтому если у тебя все как бы, ну, погано, ты родилась в поганом сумасшедшем мире ацтеков, ты все равно его удобришь, как бы, у тебя жизнь женская, да, понимаешь. И это хорошо. А то, что. И ты просто не чувствуешь, насколько это нехорошо, что ты. Да, то есть тебе надо растолковывать, что ли, еще что-то. Что ты где-то работаешь, тем более начать завучем там, еще чем-нибудь, да. Да. Ну это не волнует, мне это не касается, я просто объясняю. Что вот это точно нехорошо. А вот если ты забеременеешь, потом без декрета будешь не власть как вариант. Или просто если у тебя муж начнет работать и обеспечивать, а тебе не надо будет вообще ничего. Это более вменяемый вариант. Да, понимаю. Просто тебе будет на кого положиться, что тоже неплохо. И да, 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 не перестанешь зло в этом мире сидеть, потому что женщина на мужских местах это всегда будет зло. Мне адекватнее. Всех больниц, ну прости уж. Мне это не касается. И начнешь жить свою жизнь. Понимаешь? Долгий разговор. Да. То есть как бы ЧТД. Просто ты. Ну долгий разговор. Да. Мне не нравится, типа, слова нехорошие говорить. Просто, неужели тебе хорошо? Вот ты работаешь, например, завучей, или какой-то училкой, или вообще предпринимательшей какая-нибудь вообще. Тебе нормально? Серьезно? Да, да, поняла. И мир вокруг тебя хорошо, да? Да. И удобряешь этот мир, да что? Просто стивеешься, да, поняла. Выживать должен мужик, понимаешь? Это наша нормальность. Если мы, если этого нет, то мы как бы нахер не надо ничего. Ну наоборот, да. Ну наоборот. А, мужик должен жить, а ты должна выживать, да? Это выживание выживать. Ну меня не касается. Ну может не нормально, это не важно. Мужик, ну то есть как бы да. На, поняла. Нас достали уже просто. Меня это не касается. Просто вот так вот мир устроен. Да, понимаешь. Ну, наоборот, да. Мне это не касается. Я тебе просто, ну пусть будет моя теория. Или что? Как хочешь. Да надоел уже. Ну докажи, что не так тогда. Понимаешь? И я тебе точно говорю. Получается, что все женщины, все они безобразны. Да, все они не хотят так жить. И им никто не мешает, никто их не держит. Ну, смотри, и что у них, они вернутся к себе домой, например, да? А у них там такое, ужас такой там творится. Что, да, что они пойдут на работу с радостью. Да. Чтобы, да, понимаю. Да. Например, что-то да, и так и проживут свою жизнь. А потом и скажут, уже женскую жизнь. Опа, вот так вот, да, например.
Это просто так, что шутки тебе, просто, ну как бы сказка. Такого не бывает просто, да. Даже вот любые там, ну вы любите всякие извращения, скажем, монахини там, ты придешь там, к монахам они то же самое скажут. Ты прямо сейчас живешь в аду, и в ад ты попадешь, потому что сама же его делаешь еще и даже, ну типа того. Ну вы же любите все. Вот это ненормально. Всегда да. Да пошел к черту. Я, да, то есть этого всего как бы нету. Я тебе просто говорю, это ваши истории. Да, понимаешь. Хорошо, что такое? Это Silent Hill в твоей душе, как бы сказать. Это просто то, что ты натворил с людьми, с себе там и так далее, да. Ну, в своей жизни, так сказать, да. Да. Никого, да, типа того. Просто то, как ты живешь свою жизнь вот вся, прямо сейчас. Да, понимаю. Да. То есть сейчас ты на рабочем месте, это значит, что не, да, то есть не с детьми своими, не в семье. Это значит, что 90% уже говно твоя жизнь, понимаешь? Да, понимаю. Че-то да. Я тебе точно говорю, что да, поймешь. Да, то есть твоя жизнь, лучше бы ее вообще не жить. Но такого не было, да, понимаешь. И будешь складывать все на других людей, или я тебе что-нибудь сказал, или еще что-нибудь, да, понимаешь. А не получится, понимаешь? Просто у тебя сердце, не сердце каменное и все, да, понимаешь? Долгий разговор. Поэтому что психологи, психиатрии просто бытие по этому закону, потому что ты, ну, да. Ну, понимаешь. Я просто тебе объясняю, что такова действительность, и все науки тоже ее подтверждают. И куда бы ты ни сунулся, она везде существует, даже в самых извращенных там жизненно ненавистных формах в виде православия и прочих там фильмов Лекс, скажем так. Меня не касается. Прочих, понимаешь, мордеров, ну не важно. Лжи как бы скрепов. Да. И прочие лжи как бы в корне, то есть это неискоренимая просто ложь, потому что этот корень тебе, ну, как бы ты от него не откажешься никогда, понимаешь. Да, понимаю, это да. Мордор построили сами, как говорится, меня это не касается. Я просто тебе объясняю, что да, даже самое, ты туда придешь, тебе то же самое скажут. Да, то есть они потому что тоже вынуждены, да. Да, понимаю. Я тебе говорю, вы все ненормальные, я тебе тысячу раз одно и то же говорю, они вообще ничего не... Да. Ну, он на себе так говорит, просто, да. Ну да. Ну да, вот, да. Да. Одно и то же, да. Не касается. Ну вот я просто тебе объясняю, что женщина, она тоже человек. Да. Имеет право на все права вообще. Ну ладно, понимаете. Выбора, активности. Сейчас, да, вообще на все. Наверное. Ну, наоборот, только, да. А откуда у вас такая парадигма, что если мама несчастна, то дети счастливы? Настя, вот это, да, я понимаю. Оно так не работает, это ложь, такого не бывает. То есть у тебя, значит, мама другую функцию переняла на себя, да. Но счастье, оно не константа, как бы, да, потому что жизнь идет вперед, вот, да. Ну, его можно удерживать, да, правильно. Баланс, равновесие. И счастье, оно душевное, мясное. Оно оно из человеческого мяса и состоит, так скажем. И да, из того, что из мяса, ну, живое мясо, поэтому оно такое вот, душевное. Психейно, да. Да, типа того. Он тебя понял. Да, оно не вещевое, понимаешь, вещевое счастье ты там точно не найдешь. Да. То есть, ну хорошо, оно вещевое, но тогда оно мужское. Если еще как мужики, я не буду это и ты не мужик, так что это уже не твоя тема, точно. Просто, ну, не мужская его сопья, я имею в виду. То есть, да.
настоящее счастье, оно вот настоящее женское. Ну, наверное, да. Все же настолько просто, что, понимаешь, в чем вопрос? Я просто тебе объясняю, что это просто о себе так думать. Да, наоборот, так да. Меня не касается, у тебя нету времени наоборот думать. Ты не понимаешь, у тебя одна жизнь. Время сейчас идет вперед. Думай правильно. Ты строишь по гнилому тишина, понимаешь? Ну это не страшилка, это просто так вот люди проживают свои жизни. И оказывается 20 лет ты занимался. Да, ты на одном и том же месте сидел. Понимаешь, как мужик. Ты сидел и деньги получал. Даже, ну я к примеру говорю, да. И ты такой, блин, можно было так, лучше было бы так. И у меня вообще другая была мечта, и за тебя я ничего не сделал за это время просто. К примеру, да. Да. Вот чтобы этого не было, может, сейчас надо подумать. Я не знаю, да? Сейчас надо что-то не знаю. Чтобы лучше было, чтобы лучше были плоды. Да. Чтобы гордиться собой, наверное. Плоды для себя, для меня, для людей, вообще для всех, в том числе. Ну, для семьи в первую очередь, блин. Нет, не для семьи, это для себя в первую очередь, а потом для семьи, да. Они там все автономные в семье, понимаешь? Поэтому они туда, я понимаю. Да, не надо идти, да. Ну, я понял, конечно. Наоборот, потому что, да. Да, я знаю. Наверное, ладно, чушь собачья, меня это не касается, я уже устал просто, да. Сами разберутся это. Наоборот. Потому что, как бы, жизнь-то ведь что-то надо, хорошее надо, да. Мы все хорошо, все успеваем, правильно? Да, это не важно. Нет, нарабатывает, то есть как бы что-то, да, ну, значит, не нарабатывает, значит, если да, не считается. Ну, значит, я не прав полностью, значит, все, значит, и, потому что я на стороне действительности, значит, действительно, да, понимаю. Все, значит, твоя действительность победила меня. Да. Ну вот это он имел в виду. Мне вообще на это как бы. Что значит? Да, мне наплевать вообще, какая нахер разница. Ну тебя в себе так говорит, потому что да. Да, это есть. Вот это дело. Ну вот это дело, да. Ты не думаешь, что умирать это точно неправильно? Тебе не казалось, да? Что, например. То есть просто меня уже как бы это достало. Потому что, скорее всего, я сам тоже сомневаюсь, но как бы, да, судя по тому, что, скорее всего, я говорю, что да, это никому не надо, как бы, да. Типа, ну, это не суть разговора, да, то есть, я понял, ты себе так говоришь. Я тебе просто объясняю, что да. Что это все одно и то же, да, понимаешь. Я тебе просто еще раз говорю, что женщина, да, меня просто это тоже задевает, потому что как так, женщина, она такая-то, типа, да, женщина ведь тоже одинокие, там, и вот я, типа, да, ну и что у меня было, и дальше что?
то есть это все равно особь мужского пола, говорить это, то есть как бы обязательно, для, это хорошо, это не то, что, как сказать, красиво, это нужно для выживания всего рода людского, чтобы мужик что-то говорил, ну да, ну не важно даже, то есть это нормальная функция, которая часть деятельности какой-то, да, нужна, меня это не касается, а просто я объясняю, да, то есть, а у женщин такого нет, понимаешь, вот понимаешь ты меня, теплее уже там, да, и у женщин как-то наоборот, понимаешь,